Кстати, я заметил такую закономерность, что если изобретение принадлежит европейским изобретателям, то у него как минимум одно высшее образование. А в Америке почему-то более популярны истории вышедших с ферм рукастых самоучек, которые однажды просто упали в чан с книгами, и все их перечитали. Как раз одним из таких упавших в чан с книгами был Томас Эдисон. В то время как Шарль Кро, прежде чем описать устройство полиофона, сначала провел исследование слухового восприятия и опубликовал целый научный труд «Принципы механизма мозга», Томас Эдисон просто взял и сделал фонограф. Шарль Кро в описании изобретения предлагал использовать пластинки, а Томас Эдисон вернулся к барабану, которым пользовался еще Эдуард Леон Скотт де Мартенвиль.